Есть в нашей жизни такой друг, с которым мы хоть на край света. Вы догадались, мы о ком? Дальше пусть вкратце, но об этом. Умен как крамник молодой, как Шерлок Холмс внимателен, дотошен. И говорят, Ди Каприо с ним бился за роль в каком-то трейлере хорошем. Вот он читает по-латышски, вот сало режет он на стол. Тут он уходит по-английски. Нет, подождите, не ушел. Ходили ночью на салют, и на работу он проспал. Вот здесь допил вчерашний блюд, тут руки греет о мангал. Отметились и на Мальдивах, лекарства все с лихвой взяты. Тут полку так и не повесил, вот здесь с ним перешли на «ты». Вот после смены на работе, здесь трудный выбор, напряжен. Зачем-то голова в пакете, купание летом наших жен. А вот везет он ценный груз, ведь спорт открывает новый. Тут с ним поели мы арбуз, через глазок ваш участковый. В общем, открытый и простой, таких сейчас не сыщешь без сомнения. Пусть жизнь бурлит, удачи мечет рекой. Мы тебя очень любим, с днем рождения. Оглянуться не успели, вот тебе и 30 лет. Мимолетно пролетели, словно их и вовсе нет. Только в школу проводила и на танцы повела. Миг, и вот уже женила, и любимой отдала. Греют нас твои успехи, дарит радость доброта. Знаю, что на этом свете я уж точно не одна. Будь здоровым, сильным, мудрым. Счастье в доме береги. Если нужно, за советом смело ты ко мне иди. Пусть в жизни будет все как нужно. Пусть счастье льется через край. В семье, чтоб жили очень дружно. Люби, мечтай и процветай. Любим тебя, мой любимый, мой дорогой и любимый сын. Я рад, что в этот чудесный день мы все вместе. Мы твои родители, твоя новая семья, мы друзья, твои близкие. Мне прошло 20 лет, как ты стал большим человеком, а станешь еще больше. И стремись к этому, мы тебя поддержим во всем и всегда. Счастья тебе и удачи, дорогой сынок. Спасибо. С днем рождения, братишка, ты большой теперь мальчишка, перерос уже меня. Хоть и старший в семье я, обладаешь ты харизмой, ярким профессионализмом, теплотой и добротой. Хорошо в семье с тобой, я желаю не стареть, еще больше всего хотеть посетить еще 100 стран, прыгнуть в тихий океан, встать на лыжи и доску, прочь осеннюю тоску. Поздравляем с днем рождения, наш родной чудесный зять. Парень ты, конечно, видный, харизмы не отнять. Береги нашу дочурку, будь опорой для семьи. Пусть сбываются скорее все завидные мечты. Я завидую себе, счастье ты в моей судьбе. В танце загружил меня, поняла, что я твоя. Утопаю каждый раз, я в сиянии твоих глаз. Благодарностью в ответ нам желаю много лет. Восхищаемся тобой, в семье нашей ты герой. Все умеешь на 100 баллов, потому что ты такой. Надо что-то выбирать, знаем мы, куда бежать. Ведь недаром ты весы, выберешь без суеты. Сбацать фильм? Вопросов нет, нам не нужен интернет. Консультации любую, нам окажешь сей момент. Если дети загрустили, знаем мы, что предпринять. Надо срочно Андрюшу на полчасика позвать. В общем, ты незаменим, весел, добр и любим. Оставайся же таким, молодым и заводным. Дождливый день и в зной, и в стужу. Сменив пиджак на сапоги, лицо в грязи, по пояс в луже. Ты наш герой, геодезист. Ты царь всех точных измерений. Владыка линий и углов. Теодолит и злобный гений. Будь счастлив, весел и здоров. Для коллектива ты опора. Надежный, нужный человек. Карьерной лестнице уклоны легко сдаются для побед. На железном ктокане. Да с треногой на ремне. Цифры 30 на фуражке, в модной офисной рубашке. Всем пример и загляденье, что не дело, то умение. Джипи едет на сафари и качается в спортзале. Хорошо стреляет в тире. Убирается в квартире. И в активити играет. В споре лучше всех все знает. Ужин вкусный приготовит, ПО новое освоит и смонтирует кино под грузинское вино. И в любом остатке все говорит в твоих руках. Я добеет тебя зываю, пусть наполнит по усах. Ах, Андрейка, наш лимон, розовые щечки. С днем рождения тебя, милый наш дружочек. Ведь сегодня 30 лет, стукнула Андрюша.
Все приехали к нему, чтоб подергать уши. Знаем мы тебя давно, повар ты волшебный. То шаверма, то лаваш, то бутерброд отменный. А какой ты режиссер, просто загляденье. Как включаешь свой монтаж, так нафиг угощение. Чтобы жизнь была конфетой, загляни-ка ты в монетку. Там купи ты 100 тортов и бутылку коньяка. В общем, будет все отлично. Человек ведь ты приличный. Умный, скромный, деловой, остроумный, боевой. Любим мы тебя безмерно, будь для всех для нас примером. И лови скорее нескромный поцелуй от Козлаковых. И Женьки! С днем рождения! Ладно, телевидение сегодня. А у Андрюхи же день рождения, ёпта. А, с днем рождения, Андрюха. С днем рождения! Дрон Леонтьев и Ромик Сахара допоздна засиделись не зря. Дрон Леонтьев и Ромик Сахара гловят тару от вискаря. Отрежь колбасочки, Андрей, шлепни ленту посильней.